Попробуйте на секунду остановиться и представить себе эту картину без эмоций, без заголовков в новостных лентах, без криков и истерик. Просто факт. Сотни тысяч новых автомобилей стоят под открытым небом. Они не сломанные, не бракованные, не списанные. Они абсолютно новые. С конвейера, с заводскими пленками, с теми самыми гарантийными книжками, которые должны были оказаться в бардачках счастливых владельцев. Но владельцев нет. Машины стоят неделями, месяцами, переживают снег, дождь, мороз, пыль, солнце. И это не временная пауза и не сезонная яма. Это символ болезни, которую больше нельзя прикрывать бодрыми отчетами и фразами про сложный рынок. И сразу скажу, многие детали этой истории в официальных отчетах вы не увидите. Цифры, внутренняя кухня и то, что говорят дилеры между собой, я отдельно разбираю в телеграм-канале. Если хотите понимать, что происходит на самом деле, ссылка в описании. На данный момент на площадках у дилеров и в отстойниках самого завода накопилось более 100 тысяч непроданных автомобилей Lada. 100 тысяч – это не цифра для статистической строки, это физически осязаемый масштаб. Это километры асфальта, заставленные машинами, которые должны были давно ездить по дорогам. Это замороженные деньги, кредиты, проценты, убытки. И главное, это потерянный интерес покупателей, который намного опаснее любой санкции. Самое удивительное, что еще совсем недавно в Тольятти были уверены, этот сценарий невозможен. Когда рынок резко опустел после ухода западных марок, многим казалось, что АвтоВАЗ получил золотой билет. Конкурентов нет, выбор у покупателей минимальный, значит можно диктовать условия. Можно поднимать цены, можно экономить на доработках, можно объяснять любой компромисс вынужденной реальностью. Машины все равно купят, так думали, но рынок оказался умнее. Прошлый год стал для АвтоВАЗа не просто тяжелым, а показательным. Продажи упали примерно на четверть по сравнению с годом ранее. Это не сглаженная статистика и не временный спад. Это массовый отказ покупателей. Завод рассчитывал продавать более полумиллиона автомобилей, а по факту с трудом добрался до 340 тысяч. Разница между планами и реальностью составила около 150 тысяч машин. И это при дефиците на рынке, при максимальной лояльности со стороны государства, при отсутствии привычных конкурентов. Особенно болезненно удар пришелся по тем моделям, которые долгие годы считались непотопляемыми. Lada Granta – автомобиль, который раньше покупали автоматически, без сравнений, без сомнений, потерял более четверти своей аудитории. Люди начали задавать вопросы, причем вопросы самые простые и неприятные. Почему бюджетный автомобиль стоит почти миллион? Почему базовые вещи по-прежнему отсутствуют? Почему шум, вибрации, архаичная трансмиссия и салон из жесткого пластика преподносятся как норма? И главное, почему цена растет, а ощущение прогресса исчезает? Но настоящая проверка на реальность случилась осенью 2025 года, когда АвтоВАЗ вывел на рынок новую модель, от которой ждали слишком многого. Lada Искра позиционировалась как символ обновления, как шаг вперед, как доказательство того, что завод способен предложить современный продукт. Презентации были яркими, слова правильными, обещания громкими. Звучали заявления о конкуренции с китайскими брендами, о новом уровне качества, о свежем взгляде. И здесь сделаю паузу. Дальше начинается то, о чем в пресс-релизах предпочитают молчать. Реальные отзывы дилеров, реальные проблемы и внутренняя реакция рынка я подробно разбираю в Телеграме. Там разговор совсем без фильтров, кому интересно, загляните. Проблема возникла в тот момент, когда покупатель увидел ценник. Базовая версия около 1,3 миллиона рублей. За автомобиль с механической коробкой, скромным мотором и оснащением, которое сложно назвать богатым даже по меркам прошлого десятилетия. Чудо не произошло. Люди приходили в салоны, садились в машину, смотрели, трогали, закрывали дверь и выходили. Без скандалов, без споров, просто уходили. Потому что эмоций не возникало. Не было ощущения, что за эти деньги предлагалось что-то по-настоящему ценное. И вот здесь случился перелом.
Российский покупатель перестал быть терпеливым. Он перестал покупать из принципа. Он перестал платить за обещания. За последние годы люди научились сравнивать, научились считать не только цену автомобиля, но и итоговый опыт владения. Научились смотреть шире одного бренда. И когда рядом стоят альтернативы, объяснять выбор становится все сложнее. Китайские производители к этому моменту уже полностью адаптировались. Они локализовали сборку, зарегистрировали бренды, наладили логистику, расширили модельные ряды. На рынке появились переупакованные и переименованные марки, новые кроссоверы, седаны, универсалы. И самое главное, они предложили ощущение современного автомобиля. Турбомоторы, нормальные автоматы и роботы, мультимедиа, адекватную эргономику, тишину в салоне, мягкие материалы. Все то, за что раньше приходилось смотреть в сторону корейских и европейских брендов. Разница в цене между Ладой Вестой и условным китайским кроссовером часто составляет 300 тысяч рублей. В пересчете на 5-летний кредит это превращается в пару тысяч рублей в месяц. За эти деньги человек получает не только другой автомобиль, а совершенно другой уровень комфорта, динамики и ощущений. И этот расчет оказался решающим. На фоне падающего спроса начала трещать дилерская сеть. Механизм продаж, который работал десятилетиями, дал сбой. Дилеры обязаны выкупать определенные объемы машин у завода. Они берут кредиты, рассчитывают продать автомобили, закрыть обязательства и заработать. Но когда покупатель перестает приходить, система ломается. Машины стоят, проценты капают, склады переполнены. Продать в минус никто не хочет. Но и отказаться от квот нельзя, потеряешь контракт. Высокая ключевая ставка сделала автокредиты тяжелыми для покупателей. Купить автомобиль за 1,5-2 миллиона рублей за наличные готовые единицы. Массового спроса нет. И именно в этот момент стало ясно, проблема не временная, а системная. Нельзя бесконечно штамповать автомобили, которые рынок не принимает. В этом году АвтоВАЗ экстренно вернул программы господдержки со скидками до 20%. Формально это выглядит как помощь покупателю. По факту это попытка срочно расчистить склады. Скидки действительно способны временно оживить продажи, но они не решают главного. Они не меняют восприятие бренда, они не возвращают доверие, они просто откладывают следующий кризис. Кстати, если вам интересно, как эти скидки выглядят на практике и кто на них реально зарабатывает, завод, дилеры или государство, я подробно разбираю это в телеграм-канале. Там честно про авторынок. Основная ошибка АвтоВАЗа заключается не в цифрах и не в процентах, она в отношении к клиенту. В ощущении, что покупатель никуда не денется, что можно поставить любую цену и объяснить это сложной ситуацией, что качество вторично, а объемы важнее. Рынок ответил жестко, покупатель ушел туда, где его слышат. Сегодня ситуация выглядит тревожно, склады переполнены, дилеры работают на грани, новые модели не вызывают ажиотажа, а конкуренты не собираются сбавлять темп. У китайских брендов есть стратегия, инвестиции и понимание, что доверие клиента нужно зарабатывать, а не требовать. Может ли АвтоВАЗ изменить ситуацию? Теоретически да. Для этого потребуется не очередная презентация и не новая программа скидок, а честный пересмотр подхода, реальная работа над качеством, адекватное ценообразование, прекращение игры в безальтернативность и главное, уважение к тем, кто платит свои деньги. Если это не произойдет, этот год рискует стать не просто сложным, а историческим. Годом, когда бренд окончательно потерял статус народного выбора, потому что рынок больше не живет лозунгами, он живет соотношением цены и качества. И в этой гонке побеждает тот, кто предлагает лучший продукт, а не тот, кто громче говорит о патриотизме. И теперь главный вопрос к вам. Готовы ли вы покупать автомобиль только потому, что он отечественный? Или для вас важнее то, что вы получаете за свои деньги? Поддержка бренда – это уважение с обеих сторон. И если его нет, рынок всегда найдет замену. Напишите свое мнение в комментариях.
Потому что именно выбор покупателей в конечном итоге решает, кто выживет, а кто останется в учебниках истории. Подпишитесь и поставьте лайк, это крайне важно для продвижения наших видео. Ну и шутка на прощание. На директора АвтоВАЗа хотели завести уголовное дело, но оно не завелось.